Всем привет! Пришли очередные посылки из Китая. Смотрим, что же пришло. Какая-то маленькая посылочка. А в ней два брелка, которые реагируют на свист. При свисте они отзываются как бы. Свистеть я не очень умею, но попробую. Вот здесь стартовая пленочка, так сказать. Вот, среагировал. Долго пищит. Сейчас попробуем еще раз. Вот как говорят. Странно. Долго он что-то реагировал. Сомнительный такой свисток, надо с ним еще разбираться. На что же он в итоге-то реагирует? Что-то я, честно говоря, не понял, на что он реагирует. Пусть лежит. Проведем эксперимент. Сейчас я хлопну в ладоши. Посмотрим. Свисти! Котенку виднее, чем надо заниматься в моем видео. Да. Непонятный брелок. На что он реагирует? На кота? Ладно. Распаковываем посылки дальше. Пока уберем. Следующая посылка. Беспроводная мышка. Уже не первый такой получаю. Приходит очень быстро. Качеством доволен. Такая мышь. Вот две кнопочки. Одна из кнопок возвращает назад, другая вперед. Внутри находится USB приемник. Работает тут батареек. Вот отсек вставляется. Вот. Как они стали делать. Раньше она не туда вставлялась. Раньше было внутри. А сейчас вот как. Щелк. Интересно. Другая моделька. Сюда две батареечки.